Так, ну а что, мы, друзья, потихонечку возвращаемся обратно. Теперь уже сверху. И сейчас уже походим, посмотрим, что за домики, что за коробочки из ракушки у нас продаются в мраморном. Вот. Ну а вы можете написать комментарий, как вам, если бы у вас вот было желание жить под лесом, вот вы бы себе купили бы такой вот недостройчик, с которым еще нужно работать, или нет. Было бы интересно почитать, друзья. Вот, ну мы вот возвращаемся, получается, обратно на улицу. Так, это у нас, получается, улица Цветочная выходит из... Значит, переулка Соколиной. Ну а мы сейчас будем где-то